Друзі, ми зробили невелику вимушену перерву, і зараз переходимо до другої частини нашого прямого ефіру. Посилання те саме, можете зайти на наш канал, подивитися, як завжди, збережемо для тих, хто не додивився, і зможете переглянути. Ми закінчили на TikTok. TikTok Про TikTok говорили, що ти перша твоя ціль була просто знімати просто, себе, так. побороти свої якісь страхи внутрішні. Скажи, як, як воно було? Ти взяв камеру перший раз? Да, я отак так вот взяв камеру, зайшов в квартиру, яку жена сказала, є квартира, йдемо знімемо. Я ж смотрю, багато снимают. Я пошел, запускай. Хорошо, попробовал ты так само. Да, Це було Это було перше відео? Це було перше відео, от перше, да. Я ее снял, я ее не сдал, естественно, через TikTok, там просмотры ничего не набрались, условно. И все, и А вот як так... ты ведь чего, качество було? Такое себе да. Э, такая себе. Это я уже потом просмотрел, когда отснял 100, 200, 500 роликов, я вернулся на самый низ в своих первых роликах ага. посмотрел, как я начинал и как уже сейчас. О, там, ну правильно зарубил. Ну, да. Окей, а сколько первые видео набрало? Ну как всегда там первые же 5 видео TikTok дает буст, да, там 2000. А нормально. Да. А потом все, ну как всегда там один, ну, два, пять просмотров. И, естественно, я начал переживать, ну, как бы... Я же купил курс. Да, мне же надо просмотры. А он не работает. Да, мне же надо просмотры. И я тогда, помню, встретился с Зарсусом. Нет, все, до Зарсуса. Короче, я думал, что мне надо делать. Я понял, что мне нужно появляться у других людей, которые уже ведут соцсети, чтобы мое лицо начали узнавать. А -а -а. Коллаборация, один да. узнаваемость. Да, то есть не только для переливания аудитории переходите по ссылке на его профиль, а, -а, -а. а, просто, а просто визуально, да. То есть а -а -а. я у одного появился, у второго, у третьего, четвертого и с тем, да, там, там, и оно начало идти. Потом как сделал пару реклам туда-сюда, начал запускать, оно тоже бустануло, начало, залетает. Ну вот оно все, и просто оно завертелось и пошло. Ну и, естественно, ежедневные минимум по 10 роликов в день, дают о себе тоже знать. Как бы. Спочатку ты сказал, ты не знал конкретно своей тематики. Да. Зараз какая у тебя тематика в TikTok У меня Само? сейчас основная, это только, не только, а основная это аренда машин в Испании и когда-никогда я закидываю недвижимость на аренду, Ну то, в, что, від, то, что есть, да, да. Да. потому что э, все-таки на соцсети я не просто смотрю, что это вот, у меня есть соцсети, я рассказываю про себя, про аренду машин, это все-таки я так его обзываю, скажем так, это marketplace. Что бы ты ни выложил, ты можешь там продать. И я себе выбрал два направления. Это недвижка «Когда-никогда», может там в месяц два ролика выставлю. И в основном это лайв-контент, где в каждом ролике у меня зашита реклама о аренде машин в Испании. То есть в каждом видео я это проговариваю. Ну так, как завтра, если не зараз я сейчас каждое видео снимаю, а видишь, что снял, да снял. Уроки блогерства. Уроки А ты сперва с кем то по аренде, да? Ты имеешь в виду кто? -то... Квартир? Ну, оренді машин. машин. Про машины это отдельно. Ты бежишь вперед. <laughs> <laughs> Як? Давай начни с Як Как ты вообще дешев до бизнеса аренды машин? Давай, очень интересная история. О. Я всегда ее раз говорю, <laughs> что знаешь, это, это не я выбрал бизнес, а бизнес меня выбрал. <laughs> Если так коротко, у меня появился один автомобиль который я изначально купил на продажу, потому что здесь же многие занимаются продажами. И в Израиле просто занимался продажами, мы сюда приехали, говорю, давай все, сейчас. А продажами. просто здесь купил на аукционе. Просто купил на аукционе, дальше через площадку познакомились Продавц. с ребятами. потом посмотрел, что машины стоят по полгода просто на одних и тех же местах, они не продаются, не приносят прибыль. Ну, то есть такая вяленькая здесь продажа идет, и кто занимается, я думаю, согласятся со мной. Плюс испанцы не хотят там участников особо покупать. Ну, короче, я просто понял, надо идти в аренду. У меня был тогда собственный автомобиль, и я взял у человека один автомобиль в субаренду. Mm -hmm. Не в субаренду, просто в аренду. Неплохой автомобиль за определенную сумму денег ежемесячную. И как бы на нем ездил, пока не купил себе собственный сам автомобиль первый как раз. И когда я понял, что я иду в аренду, я этому человеку позвоню и говорю, слушай, давай сделаем так, я у тебя беру машину в субаренду за такую-то такую сумму, я ее буду сдавать посуточно, то я взял тебя на месячно, буду сдавать посуточно, и как бы на таких-то таких, -то, таких -то условиях мы с ним договорились. Все, окей, да, давай. У меня был его автомобиль, свой автомобиль, я их начал сдавать просто начал вообще тестить, что это такое. Просто прошу потери, как это происходит. Да. Но э, перед этим, как я вообще решил, почему я буду сдавать, я познакомился с этими людьми, которые э, уже давно на рынке и у них там порядка 70 автомобилей Ого. в сезон. И они говорят, ну в отчасти сезон, машин нету. И я решил, у думаю, все сдаются. Э, не, не, вне сезона, это зима была ага, еще. Вне сезона. И я такой думаю, дай попробую, говорю, давай я сдам машину за определенные проценты, и я получу, давай. Угу. Я раз дал, два, три, четыре, и потом на пять раз он говорит, а как ты это делаешь? И я понял, что э, те знания, которые у меня есть, нужно применять, и понятие несезонности Немально. здесь все равно чуть-чуть отходит как бы. То есть есть аудитория, которая зимой все равно снимает машины. И я решил свои начать сдавать. В принципе, у меня все пошло, у меня с самого начала, они у меня по сей день забиты, те два автомобиля как бы. И таким образом я пошел в эту нишу. Потом тот человек, у которого был один автомобиль, он мне дал еще один автомобиль, у меня появилось три автомобиля. Э -э ну и все, и как-то оно как-то вот завертелось. А, и как раз и потом появился TikTok у меня. Зараз каких то авто? А, на сегодняшний день у меня 23 автомобиля, э, собственно, только один. Но и, важная поправочка, я сейчас уже в этом бизнесе не один. За я вот investor. за, за партнер. Нет, партнер есть uh -huh. полноценный 50 на 50. Я в этом бизнесе уже с партнером. И у нас с партнером куплены их э, 3 автомобиля на сегодняшний момент. Все остальное это инвестора. Это угу. а, просто сусупы. Uh, su uh, нет, это именно институты, которые дали или деньги, или машины. Или машины, просто да, отремонтировали. Просто опл... они у меня в полностью И Ты в сам один управляешь 23 машинами? Uh, ну вот буквально до двух недель назад сам, да, управлял. Сейчас уже есть парень, который uh, бегает, там моет, отвозит, привозит. Это А это три машины самому. Да, есть клиент менеджер. менеджер. я менеджера подключил полтора месяца назад что я уже тогда я понял, что не реально. Да, у меня дистанционный менеджер, который работает, кстати, в Украине. И, кстати, просто прямая заявка. Да, кому интересно, точно так же у меня есть агенты, которые работают в Украине, сдают просто мои машины и получают 10% от по стоимости машины. Круто. То есть ты можешь сидеть в любой точке страны, мир, то есть мира, и сдать автомобиль по тем условиям, которые мы предоставляем. Ты сдаешь просто готовый клиент и получаешь 10%. Окей, такие питания. Ти кажеш, що ти маєш стільки машин, щоб був період, що було дуже важко. Як ти тоді в той момент ще Тікток писав? Ну, Без ресурсу писати та... TikTok, Но, коли в так... тебе дуже багато роботи, майже нереально. Uh, ще й по 10 роликів в день. Yeah. Да, коли yeah. ти не в ресурсі, ти на камеру не даєш енергію, знаєш. 100%, там же через камеру все зчитується. Ну от як-то, знаєш, якщо, як говориться, я за це взявся, значить в мене на це сили були. И они по сей день у меня есть, и мне только зажигают. это становится интереснее, потому что то, что... Ну, ты бачишь результат, там? Да, и то, что было построено до, я понимаю, это как бы шарашкина шарашки контора вообще максимально. Что ты имеешь в построено? Еще раз. Ну, что построено до? Э -э то есть, имея эти 23 автомобиля, выстроена эта система, структура, лиды, все остальное, это все вот как бы просто на мне условно завязано. А то, что я сейчас собираюсь строить с партнером, это уже полноценный, ну, нормальный полноценный бизнес. бизнес, рентовский, как положено. Что-то появится часто, будешь свободен, сможешь... Да, то есть ну, он уже появился больше, потому что, mm. повторюсь, Но взял, Ты уже первую, Да, то есть у меня по факту сейчас два сотрудника, которые в принципе закрывают то, что вот сейчас есть. Mm -hmm. Но, естественно, не без моей тоже помощи, я тоже много в этом участвую. Но ну, зараз еще більше машин ми докупаємо, у нас сейчас прям критично їх не вистачає, нам вони нужны. То есть больше мы... западів ниже автомобілі. Да, от, наприклад, вчора, по э, отчету від от менеджера, 12 заявок на бронь. Із них 7 нам довелося отказать, потому что ми не могли дати, а 7 заявок, ви самі розумієте, що це такое, как uh -huh. бы. Протяжении... А По... що ти не партнеришся на патріарх? Что ты щоб не втрачати ці заявки, ці да, люди, смотри, з кимось это... партнеритися і просто перекидывать їх на партнери? Uh, Чи если це Тут есть несколько вещей, как я это вижу. Может я ошибаюсь. Первое, если я извиняюсь, обосрусь, то если он обосрется, а то будешь то ты, он, я виноватый раз. И второе, этот клиент уже ко мне не вернется, потому что тот его. Дороги, к себе. Так і так і так не до тебе. В тебе не... ти не дав йому Правильно, Ну так хоча б ніхто не обострется. Ну тогда. Так... Згоден і частично ні, тому що ну треба вибрати просто надійного партнера, де у вас буде нормальний. Я строю, знаєш, як ти я сейчас пам'ятаю, э, как часи роликса, да? Нельзя ж прийти в магазин купити? Ні. Вот так и я. Окей, okay, питание. Постойте, черзи. Сколько цена сейчас, вот в самый разгар сезона, найдешевшая машина цена и найдорожшая машина цена? У вас? На сегодняшний день это 30 евро самая дешевая у нас. Это Hyundai ax 20 на механике, дизель, аккуратный, чистый Такий автомобиль. Рик... Это 2011 по-моему. Но почему мы его купили? Потому что 2017 год этого автомобиля выглядит точно так же. Ага. И никто из нас не знает, какого года условно mm -hmm. это большое преимущество то есть мы на такие машины тоже обращаем внимание э, что машина едет 11 -го года или 17 -го, никто не знает okay. окей на дороже да. цена на дороже на сегодняшний день это у нас 60 евро mercedes c-шка 16 -го года э, Да, 60 60 мы да. ну, можем да. наши тесты запропоновать и сдавать <laughs> уже на украинских номерах ну, за раз. Болкер, ну, Робертс. Да, но будет на испанский. Поговорим. У меня <с вот Тесла была, но ее просто инвесторы не продал, мы ее сдавали в аренду, все. причем Мы ее сдавали по 60 тоже. 60 даже летом, Вот так зараз летом. Да, да. Но честно скажу, мне Tesla вообще не понравилась. Как она сдавалась? Очень тяжело сдавалась. Тяжело, потому что люди не знают про зарядки, им сложно заряжаться, да, они боятся. Быть... не понимают. Люди не понимают, как заряжаться. Да, чтобы плюс быть. надо под это тоже сделать э, отдельную там, карточку, надо сделать да, под да. эти зарядки, чтобы она лежала в машине, потом высчитывать но у нас, это. У нас Tesla то есть бесплатная зарядка. Э, Нет, у нас тоже не бесплатная, но они же не быстрые. Не быстрые, у нас Окей, можете я тогда ошибаюсь, но... Э, то есть не ошибаюсь, я не знаю. Но мне не понравилось. Та машина, сколько стоит, это Tesla, она стоит там... Мы же как бы занимаемся бизнесом, mm -hmm. да, не, не благотворительностью. И я понимаю, что эта тачка стоит там 27-30 тысяч. Да, в да. Испании э так она кушает. Да, и на ту доходность, которую он будет давать, там сотку с нее и не вытащишь. Ну за что за, там, платить за день 100 евро? Ну тому не у за нас что... на украинских номерах, потому что в Украине mm. она кушает в раз Вот, дышишь. Да, Это правильно. Но допустим, сдавать ее по 60, начинаешь ставить математику, понимаешь, что это вообще невыгодно. Потому что можно за эти 27 купить две хорошие, неплохие, а обои 5 можно купить. Ну да, ну 5. Ну чекай, да, 27 тысяч, 5 Ну да, 5 Среднего машин по 30 машин. евро Средний сдавали, его. и плане машин. Ну, да. ну, вот у нас в основном мы бьем, это упор, это гибриды сейчас. Тойоты, Аурисы. Они по, 50, 50 200, по, 40, по 40, по 40 Lexus CT240, вот сейчас купили Йоник Hyundai 2019 -го года, он будет по 50. Но там машина, ты садишься, много всяких прикольных штук у нее, и CarPlay, и удержание в полосе, и адаптивный круиз-контроль, и вот сама машина там. свежая. То есть и нормальная цена. Плюс же у нас э, депозит всего лишь 200 евро на сегодняшний день. Угу. И мы стремимся. А страховка? Страховка, полная каска, с франшизой 200 евро. Это и есть депозит. Это и есть депозит. Да, но мы тоже сейчас там думаем, короче, может так у нас получится, что мы вообще уйдем от этого всего. И уйдем от всех этих касок, и уйдем от депозитов даже. Это тоже так можно организовать и сделать. То есть есть примеры, как кто это делает, и может у нас получится это повторить. То есть у нас вообще человек будет приходить по факту, давать, скорее всего, депозит за топливо только. И или он минимально будет там еще до 100 евро, и все. Но это еще так, в планах. Мы Лиды все основные, да, выбирать клиента? Тикток, твич? Основное это только Давай 20% процентов 25% это агенты у меня, которые ага. работают со мной. И их порядка прям активных, активных агентов, я думаю, 10 угу. плюс-минус. Э -э личное какое-то мое знакомство, ну это может процентов 5, не так уж много. В основном это все соцсети, мои соцсети. Это TikTok и Insta. Все. И я думаю, даже с инсты больше приходит, чем с тиктока. А в инсте сколько подписчиков? В инсте у меня 3,5 тысячи, я начал инсту вести полтора месяца назад. А сейчас посыпали инсты подписчиков. ты перегонял людей, да, с тиктока в инсту, или Просто начал вести я просто начал ролики выкидывать, те же самые, которые в тиктоке. я тоже это начал только месяц назад, или полтора. вот полтора месяца назад начал, и я смотрю, я не открою, у меня 20 запросов. 20 запросов, ну как э, uh -huh. в, этом, в в инсте. И, то есть, но ну, в среднем в день приходит в средний там взять на суждение день 10 запросов. Ну когда как? Может, сегодня, я думаю, меньше будет. Ну, Потому сегодня... что зараз сезон, зараз требовательный сезон. Машины, да. Да. И вот, допустим, э, если там взять вот понятие сезонности, у меня э, в начале лета я зашел где-то там с 12 машинами, с 10 может, я вот как-то за два месяца у меня вот выросло до 23 трех машин и у меня не было понятия, что плохой сезон. Ну, скажу честно. Окей, okay. ну, какие у вас проблемы есть с сдачей машин? Я знаю, справа такая себе. Например. Что сломается, там, no, Это там, сто 100%. Вот. Давай три, три, три самых э, дебильных ситуации, какие были. Дебильные ситуации. Давай, давай, давай первая. Самая дебильная <laughs> Можно называть имя клиента, просто ситуация. Э, женщина лет э, 60 сняла машину в Бенедорме, звонит мне в 11 часов вечера, говорит, Влад, э, хана коробки, э, машина не едет, я запарковалась, но мне надо дать вперед, я включаю драйв, э, отпускаю тормоз, она катится назад. Я говорю, слушайте, ну вы, ну, скорее всего, говорю, вы затяните ручник, знаешь, когда под горку машина, я ну, говорю, затяните да. ручник, отпустите тормоз, зажмите газ, отпустите ручник. Пробовал, нет, говорит, вот даже сосед, мужчина, только чтобы пробовал и не получается. Влад, она криво стоит на дороге, я не до конца ее запарковал, приезжаю, все. Ну, я сажусь, приезжаю к ней в час ночи, сажусь, завожу машину. В Старые Ехи? В да. Э, в Бенедор. да. Я Полтора просто я, я, я объясню, почему я так сделал. Можно было вызвать там страховку или что-то еще. Я понимал, что проблем водителей. Я, я, я просто понимал, я эту машину сдавал, и коробка, ну, за сном так не ломается, что вот, все, коробка поломалась. Я приезжаю, завожу машину, включаю драйв, отпускаю тормоз, она начинает катиться. Я вот в я нажимаю газ и начинает ехать. То есть машина стояла просто под горком, под горкой любой автомат, какой бы там ни был ну, автомат, ну, чуть -чуть, она все равно, трошки, о, да. и она этого испугалась и все. И, самой... и она просто нажимала газ. Она, нажимала. она не успевала, она думала, она сказала тормоз, потому что она начинала катиться. Она припугалась и, и, и опять сразу на тормоз жала. Да. Она не успевала нажать на газ по ее версии, то есть как я это понимал. Понял? Она отпускает тормоз, ей надо переставить педаль на газ, а она, а тормоз, страху, она, она просто... сразу катится машина назад, и вот это самое такая У нас она за выклик заплатила 100 евро за дорогу, за бензин? Там, слава богу, мне не пришлось ничего брать, потому что прям в тот же вечер у нее поломался стеклоподъемник, и я, короче, не зря приехал, реально, то есть я просто починил его там на месте своими руками, и то есть вот... Какие машины варто сдавать, для того, чтобы мать меньше проблем? Ну вот как раз за эту тему хотел сказать, та машина, которая, машина, которая у него была, это была Seat Altea. Это те машины, которые ни в коем случае вообще нельзя покупать для аренды. Это дизельная, это дизельная старая машина там, 2010 -го года. Это вообще ужас просто. Мы сейчас выбрали для себя несколько направлений. Это японцы, корейцы, гибриды, то есть, и, и механика, все подряд, то есть, но только японцы и корейцы. И, и на механических коробках. Да, механичная, то есть, это дизеля, вот мы сейчас берем э, вот Kia, вчера к нам приехала 1.6 дизель э, с 2017 -го года она, то есть, там вопросов по ней не будет, ну, будет, ну, как в, в обыкновенном автомобиле, а вот типа немцы, э, французы, хотя у меня есть французы, они неплохо себя показывают, но все равно, мне кажется, до поры до времени. Немцы мы не идем. То есть в, том, в ту нишу, которую мы выбрали, лучше идти вот с этими средними автомобилями. В планах у нас выйти на люкс автомобили, там уже будет все подряд. Но там и по-другому автомобили будут уже использовать, ну, и там другие машины будут. Но вот если идти в простой нише, вот так вот, это прям идеальные машины для того, чтобы не налазить каждый день на бабки. Вот я сейчас сделал Hyundai Yonic. Полное ТЛО, вот только что забрал mm -hmm. автомобиль. Мне ребята еще пришли, там кондиционер сделали, э, прокачали тормоза, я заплатил 127 евро. Ну, как по мне, это максимально адекватная цена. Ну, плюс там, может, они там для меня еще сделали такую цену, потому что я с ними работаю, у меня больше автомобилей. Я их Ты все автомобили обслуживаешь на какие-то одни станции? Э, Две-три станции у меня есть. Я когда, то есть по звонку, я понимаю, что он вот там А, там, там, дес, там Не да, но... сервис для машин? Uh, то, что тут, я знаю, те, даже, что открывают, очень ну, часто сдачу ну, машин, ну, роблят сервис, это, чтобы меньше денег а, Тут даже не от бажания, а, а от, от потребы. Да, но на сегодняшний день нет, оно mm -hmm. просто не нужно. Хорошая машина. Uh, да, то есть, знаешь, как говорят, Toyota не ломается вот так, она ломается вот так вот, как uh -huh. бы. То есть, и мы в этом направлении идем. Но сто процентов мы идем к тому, что будет сервис. Это однозначно. Мы без него никуда не денемся. Он, ну, он однозначно нужен будет. То есть там ближайшие например планы у нас на ближайшего квартала это 50 автомобилей плюс 50 но ну, их сложно реально то вот, я пока еще не нашел все ходы как их хорошо правильно выкупать там у меня есть канал 1 2 но их мало их не хватает Там же несколько має совпасть пунктів по поводу покупки машини. Марка, внішній вид, ціна саме. Тут главная. просто коли граєш довго, дуже важливо якісна машина. Да, 100%. Бо інакше просто Инакше зависнеш, да. Так, да. мега проблем перегориш і так знаєш проблем, кожному помити, здати. Это смотри, то, что мы сейчас, вот я за партнером, для чего вообще за партнерство с человеком? Потому что я дошел на своем опыте до туда, до куда дошел. Дальше я понимал, что мне нужен уже кто-то, партнер. Во-первых, мне нужен просто партнер, потому что это проще вести бизнес лично мне, как человеку. И мне уже не хватало компетенций, которые в будущем понадобятся. И чтобы не идти долгими шагами, я решил взять партнера. Плюс он сам как-то попался в моей жизни. И мы решили с ним запартнериться. И по итогу ко всему этому мы рано или поздно придем к новым машинам. Мы знаем, как это сделать. І однозначно будуть просто на знову машині. Ті, які у нас часнуться, вони, вони будуть работать, вони будуть приносити прибыль. Ну, а а я, вони... я бачу це просто, сельку відкрив, взяв гроші поворачиваєш, береш в різні. Ну так, окей, як варіант. Ну з... треба ну, дивитися як, я... по-простому, та... ну, по по В принципі, таким путем ми будемо йти. Да. А де нас... в... Ви взагалі їх тримаєте, де вони стоять? Це ж ти ж машина. То есть ну реально. У меня в, может собраться три автомобиля максимум. А, то он есть они все работают. Окей, если придет, вот, например, э не сезон там. Вот, вот когда придет сезон, тогда я тебе отвечу. Вот там, например, мы сегодня заходим и смотрим. У меня одна машина на ремонте, mm -hmm. две машины на ремонте, на получение документов. Все остальное, вот одна машина только сегодня вернулась, завтра у нас с утра уходит, все остальное mm -hmm. занято. Ну, это ага, по машинах такая. Да, то есть такая Как, как у нас и... по квартирах подібно, бачу. Mm -hmm. Это она есть. <laughs> Да, да. Ага. То есть а это тоже сейчас у нас точка роста. Мы ищем полноценную систему для того, чтобы. больше для квартиры, а? Это, это для машин. прям для них, для ага. квартир. Да, я думаю, что с на нас все похоже. Что похоже. Она максимально максимальной максимально ну, да, простая. Да, да. Ну, проста, да. да, но все, все, все понятно. То есть, и как ты сказал, каким способом, то скорее всего мы таким способом уйти, Мы придем к новым машинам обязательно. И это уже совсем другой бизнес. Ну, это не шириванье уже, это да. ну, да. бизнес. Да. і там уже все реально по-другому. Ну, Ти я с... бачив, це є велика компанія, це як вона називається, не пам'ятаю, жовта наклейка ззаді. Кентавр. Так, у них всі нові машини, вони да? просто так, всі нові. Всі крупні компанії, вони всі через лізинг Тупо, роблять. тупо лізинг і все, і тупо да. нові машини. Да? Я і бачу, 24 там дають хороші умови, і, ну, чому ні, і ми в це будемо йти. Але, щоб в це прийти, потрібно створити хороший грошовий потік. Ну, слушай, и... ну, дивлячись на то, конкуренция велика, ты же досліджував рынок, ты все равно yeah. залез, и все равно есть работа. Сто и... процентов. для тех, кто кричит, так, что работы. Я же <laughs> залез, потому что я увидел какая-то конкуренция. Их много, всех много, но каких-то там серьезных, сильных ребят, которые... Парочку. Вообще там парочку, реально там... Я одних себе выделил с самого начала, в принципе, за ними так послеживаю, смотрю, они мне нравятся, как ведут этот бизнес но почему, но тоже не понимаю, почему они там дальше не хотят расти. Может, кому-то достаточно это. Мне, допустим, этого недостаточно, это так, ну, как бы, ну, не недо... на жизнь оно хватает, как бы. Если вот я бы сейчас сказал, все, хватит, взял бы еще 10-15 машин бы. И ты бы мы не выстречаем жить. Да, еще было бы у меня полтора сотрудника плюс, я бы иногда там бегал бы, и все. Это, ну, на все минимальные потребности, но выше крыши бы хватило бы. Но это неинтересно. Ну, здесь. Поганий це... тут солдат, який не хоче стати генералом. Ну, да. Повертаючись до Тіктока ще. Хто все-таки твій основний наставник? Кого ти... На сьогоднішній день у мене немає наставника. Ну, мається веду ти е... ну, з ну, Лисановим Лисанов. Е, якісь... У мене, якщо ти, ти, ти маєш в виду, е... хто мене сильно прям наставив знімати, да. Сколько ты говоришь приклад? Да. Я размывляю. Ты вот, вот на сегодняшний день никого такого нет, скажу честно. То есть я реально в поиске. У меня, во-первых, вообще с Тиктоком такая интересная. Я как, я как вот, веду этот Тикток. Я нахожу себе конкурента, о котором он даже не знает, по количеству подписчиков. И ты просто хочешь и, его перегнать. И смотрю, как он ведет активно. Если он ведет активно, мне интересно. И я хочу его перегнать. Mm -hmm. И все. Я вот за ним слежу просто. Вам я его перегоняю, мне он, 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 не интересен, я ищу следующего. То есть я вот так... Ну, Окей, а ты коллаборируешь, задержать. там интервьюшки берешь, там Лисану... Ну, ну, я могу, вот сегодня с Витя я встретился, мы а пару роликов записали, друг друга отметили, вопросов нет как бы. Это mm -hmm. даже, ну, не обсуждается. А, это а, чисто а, так уже, на автомате? Да да, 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 да. А так, чтобы прямо идти сейчас за коллаборацией, кому-то специально... Да, пойду. Сейчас выстроим несколько процессов. Я пойму, когда мне уже нужно будет дополнительных лидов, я обязательно пойду. Пойду ко всем. Ну что он Ну, это нормально, как бы. Но, понимаешь, сейчас же у нас есть только один канал, mm -hmm. э ну, скажем, два, пускай. Соцсети, то есть два канала, это агенты и соцсети, мои соцсети. И плюс мы работаем только на одну аудиторию это русскоязычные. А, вот мне интересно, вот к вам вопрос, сколько процентов туристов русскоязычных, которые приезжают в Испанию? Процентов русскоязычных? Да. Сейчас? Вот, ну, примерно, да. Та, Украны, думаю, говорящих, русскоязычных, неважно. Да, думаю, великий даже процент. Ну, сколько? Ну, вот. Самый высокий процент, это Ревьеха. Давай возьмем, это Аликант, это Ревьеха, Валенсия. Э, Коста-Бланка. С другими, типа, с другими национальностями. Я думаю, высокий 20, может, будет, 18. Ну, ну, То есть, це дуже я... великий відсотки. І це Тобто да. Я на свій день тільки на 20% ринку. Ну, да. У нас в целях виходити на англоязичний ринок. Ну, англоязичний тут, тут багато англійців. Вони були на другому місці. Вони після, наприклад, в Терв'єсі по перепису, другі українці, треті англічани. Угу. Але знову ж таки, ну, іспанців більше, Іспанці? де хто би ага. що не говорив, їх всюди більше. Да, тут три ну, іспанську вчити? Е Смотри, Таревеха для нас это просто одна из локаций. Э, в ближайшее время у нас локация это Аликанта, Бендорм Баленсия. Uh -huh. То есть Таревеха это, это просто как одна из локаций будет. И все. Я к чему это все говорю? Что мы будем ходить на англоязычных людей, э, и там уже совсем, первых другой клиент, и плюс... Э, Количество лидов должно быть больше, но там mm -hmm. уже не через соцсети это будет. Mm -hmm. Это уже будет э, другим способом. Во-первых, через агрегаторов мы будем идти и уже будем, скорее всего, там и рекламы, Google рекламы и все остальное на сайт лить. что там как бы этот клиент, он любит зайти на сайт и там тыкнуть, мыкнуть и заказать. Э, здесь же наше любят через соцсети, очень все удобно. У меня менеджер с каждым клиентом общается, то есть он его ведет, это удобно. Задам сейчас такие питания философские тройки ты кажешь, вот твоя цель 50 машин в управлении, по бизнесу. Моя с партнером, да, ближайший квартал. 50 автомобилей. Пришел квартал, 50 машин. Дальше. Ты развиваешь твой бизнес, что есть, или ты хочешь все-таки диверсифицировать и ты какие-то другой бизнесы, или реализоваться? Нет, этот вообще только этот. Ближайшие лет пять только этот бизнес. Это на ближайший квартал, который у нас стоит цель. Мы пока к ней очень тяжело идем, потому что мы слабо покупаем машины но мы рано или поздно до него дойдем и с этими со всеми автомобилями мы во-первых с большой долей вероятности пойдем уже в новые машины mm -hmm. что у нас будут открыты в этот путь. Uh, і будемо далі продовжувати, скоріше покупати Буушне. Ну, ви не боїтеся, що може бути такий раз, що з'являється конкуренція, машини починають не здаватись. Так, хлопці, я вас переб'ю. Yeah. Нам треба трошки призупинити трансляцію. Ми продовжимо потім прямий ефір. Я думаю, у нас із затримок дуже цікавий гість. Ва, ти не проти, якщо ми тебе запросимо ще раз до нас. Yeah, я з І ми yeah. продовжимо тему, тому що є багато про що спілкуватися. У нас є невеликі технічні неполадки. Ми ефір збережемо, влада запросимо ще раз і ще раз поговоримо, тому що, ну, вибачте. Дійсно, купили нове обладнання, треба з ним поки розберешся, все дуже-дуже дуже складно. Даже я подійшов, да, поспіл, да. Як страшно. Думаю, робити. на наступну середу ми влада ще раз запросимо, поговоримо, зробимо ще один ефір, ще короткий на півгодинки, і цього буде, думаю, достатньо, там є про що поспілкуватися. Ну, більшість систем обговорили, ток машин, бізнес, цікаво було досить. Так, і, Дякую, принципі, дякую година, що зайшов. Так, спасибо, Раді що тебе бачили. Вибач, за якісь незручності, не, це, але ми не, тебе чекаємо що... ще раз. Можливо, через Aero, так, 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 ну, так, Так, Ну, все, все по іспачку. Можемо, і партнера твого запросити нас на чотирьох можна трансляцію. Звісно, так, ну, будем. буде да. будемо товарища. раді бачити. Будем раді бачити. Супер. Тоді, друзі, всім лайків, вподобайки, ставте, і як завжди, кожну середу на каналі invest Life Ми вас чекаємо. Всім добре. Інвестуйте своє життя. Пеу.